Швейцарии зима такая началась, вокруг снежок, вокруг солнышко есть даже такое, вот. А я здесь пришел здесь погреться, разложил такой костерчик, такой получился неплохой костерчик, таки уже даже в Швейцарии зимой такой нормальный костерчик разгорелся. Вот, сижу, доедаю калину, которую я нарвал, для того, чтобы сердечко по своей поддержать. Куртофан мой здесь лежит, ждет меня, когда я немножко остыну. Вот. Видишь, перчатки, шапочка. Вот. Ну, самое главное, что костерчик горит и согревает в первую очередь душу. Конечно, если бы были колбаски или сало можно было бы и сальце пожарить. Но так, то есть уже хорошие дрова загорелись, все нормально, разгорелось, горит устойчиво, хорошо. Так что согревает. И тело согревает, и душу согревает.